Добрый вечер. Продолжаем разговоры у камина, теперь у разожженного камина. Греем тело и согреваем душу разговорами. Когда строился дом, закладывался этот камин, выстраивался, то мечталось, что будут длинные разговоры за чашкой, за рюмкой здесь у камина. Ну, пока вот так, пока согреваюсь разговорами и вашим вниманием. Спасибо вам за него. Я вот о чем хочу продолжить эту тему, которую я начала. Ну что у нас в СССР секса не было, поэтому я так закрепощенно говорила в прошлый раз на эту тему. А послушала вчера прямую трансляцию Самвела и поняла, как все просто. Для молодых, для возраста Самвела, чуть-чуть помоложе, чуть-чуть постарше людей, все это решенный вопрос. Секс, отношения в сексе и добрачные отношения, и брачные отношения. Все достаточно просто и разложено уже по полочкам. У нас этого не было, нас этому не учили, мы были совершенно темные. Что он сказал? Он сказал, называется это секс по дружбе, когда все получается. Все получается, потому что вы разговариваете с партнером, вы что-то о нем, вы уважаете его, уваживаете, я хотела бы сказать, его желания, и он прислушивается к вашим пожеланиям. Ну что ж, для молодых начало отношений таких сексуальных очень хорошее, очень хорошее. Все это может перерасти потом в желание продолжать совместную жизнь, создавать уже семью. А для людей, которые пожили, вы все равно придете к убеждению, что с половым партнером необходимо дружить. Необходимо. Страсть быстротечна. Она проходит, она вспыхивает и проходит. Вот тает вот там вот где-то, как эти искры от огня в камине. А дружба остается навсегда. Навсегда, если вы этого хотите. Ну что ж, было приятно с вами пообщаться. Спасибо вам за внимание. До новых встреч.